Как же я давно хотела сделать такой новогодний поезд. Привет, меня зовут Лилия, и вы на канале Лилия DIY Art Stories. Наконец, моя идея сформировалась, и я осуществила свою задумку. Я знаю, что многие из вас, вдохновляясь моими мастер-классами, повторяют эти работы, делая их вместе с детьми. И это здорово, потому что такая деятельность не только сближает, но и помогает понять наших детей. Наверное, каждый родитель хоть раз столкнулся с одной из школьных проблем. Например, проблемы с запоминанием необходимого объема информации, низкая мотивация ребенка на учебу, нежелание ходить в школу, зацикливание на гаджетах и многое другое. И как следствие низкая успеваемость ребенка и даже трудности в общении с учителями и сверстниками. Дарья Нестерова на своем YouTube-канале просто и доступно учит родителей понимать своих детей. Здравствуйте, мои хорошие! Меня зовут Дарья Нестерова. Я мама-тренер и автор системы естественного обучения «Формула +1 балл к успеваемости». Я помогаю деткам повысить школьную успеваемость по всем предметам. Дети развивают навыки, приобретают красивый каллиграфический почерк, развивают навык скорочтения. Они начинают читать в 2-3 раза, это как минимум быстрее и осознаннее. То есть они читают и с первого раза понимают, что они читают. Неважно, будь то какой-то художественный текст, будь то параграф по устному предмету, задачка по математике, задание по русскому языку, любое правило. Также дети приобретают навык быстрого устного счета, это сложение, вычитание, умножение, деление. Дети развивают воображение, мышление, логику. Все мои уроки, вся моя система построена на нейропедагогике и нейропсихологии. На канале Дарьи вы найдете ролики, в которых она рассказывает и показывает, почему у ребенка могут возникать те или иные трудности, как сделать учебу проще и эффективнее, помогает с помощью интересных игр и упражнений развивать память, концентрацию внимания, осознанность чтения, подсказывает, как развить мозг ребенка, чтобы ему было не только легче учиться, но и достигать других успехов. Направляйте любовь в позитивное русло. Вот, наверное, главный девиз всех роликов на YouTube-канале Дарьи Нестеровой. Ссылку на канал вы найдете в описании к этому видео. В основе работы будут деревянные палочки двух размеров. Эти широкие 2 см, длина 20 см, а эти узкие 7 мм, длина 14 см. И скажу сразу, как правильно их резать. Широкие нужно несколько раз надрезать острым ножом. У меня это канцелярский. А затем просто переломить. При этом ломать нужно на себя, и это важно. Затем аккуратно зачистить наждачной бумагой. Тонкие палочки достаточно перекусить кусачками. Я пробовала и ножницами. В принципе, тоже получалось. Ссылки, где покупала палочки, оставлю в описании под видео. Итак, сначала делаю паровозик. Складываю 4 палочки и выравниваю по краю. Склеиваю их 3 поперечными тонкими палочками. Я использую термоклей. Если вы сомневаетесь в своем термопистолете, то используйте любой подходящий клей для дерева. Например, тот же строительный клей ПВА. Просто вам будет нужно немного больше времени на то, чтобы клей высыхал. Отмеряю и отрезаю 2 поперечные палочки. По длине они немного короче, чем ширина площадки, примерно по 1,5 мм с обеих сторон. Я дальше не буду показывать, как режу палочки, чтобы не затягивать видео. Если забыли, можно подсмотреть в начале ролика. Поперечные детальки приклеиваю. Чтобы придать площадке жесткость и надежность, приклеиваю так называемые ребра жесткости. Они будут внутри и создадут еще и дополнительную площадь для склеивания деталей. Теперь приклеиваю длинные боковины. И склеила еще одно полотно из 4 широких палочек, точно такое, как это. Эту деталь наклеиваю наверх. Получилась вот такая площадка. Нарезала 4 широких палочки длиной по 13,5 см каждая. На боковой стороне площадки отмеряю 9 см. а затем от этой точки 6,5 см.
По этим меткам приклеиваю вертикально палочки с двух сторон площадки. И не забудьте проконтролировать прямой угол. Подготовила 6 палочек, каждая длиной по 9 сантиметров. И приклеиваю их на вертикальные, по 2 снизу и по 1 сверху. Еще 6 палочек, длиной каждая по 11 сантиметров, наклеиваю на другие стороны получающейся кабины паровозика. И также по 2 снизу и по 1 сверху. На верхние поперечные палочки наклеиваю тонкие, располагая их вертикально. Длина каждой палочки пока произвольная, но по центру не меньше 5 сантиметров. Заклеиваю всю поверхность. Я сделала вот такой шаблон. Перевожу контур дуги и отрезаю лишнее. Такую же декоративную стеночку делаю и с другой стороны. Получилось вот так. Наклеиваю 6 тонких палочек на крышу, располагая их примерно на одинаковом расстоянии друг от друга. Шесть широких палочек длиной по 12,5 см наклеиваю на крышу, начиная от центра. При этом прямая сторона палочек выходит за край примерно на 1 см. Теперь сделаю цилиндрическую часть паровозика. У меня есть картонная втулка от бумажных полотенец, ее диаметр 6,5 см. Отмеряю и отрезаю от втулки кусок длиной тоже 6,5 см. Одно из отверстий заклеиваю тонкими палочками, наклеиваю так, чтобы их концы выступали за край. А затем аккуратно подрезаю палочки по контуру втулки. На боковую сторону втулки также наклеиваю тонкие палочки. Их закругленный край слегка выходит за край втулки. И теперь приклеиваю получившийся цилиндр. Вот такую деревянную фигурку наклеиваю на цилиндр, а чтобы соединение надежнее держалось, использую клей-момент. Получившийся паровозик окрашиваю белой акриловой краской.
Теперь сделаю колеса. Я купила деревянные заготовки двух размеров – 7 см и 5 см. Для самого паровозика мне нужно каждого размера по 2 штуки. Ссылка, где покупала заготовки, будет в описании. Все заготовки, в том числе и для 2 вагончиков, окрашиваю с 2 сторон акриловой краской красного цвета. На паровозик приклеиваю колеса, 2 меньших кружка спереди и 2 побольше сзади. Примерно 40 штук тонких палочек закрашиваю красной краской. Подрезая в нужный размер, наклеиваю красные палочки в тех местах, где хочу выделить контурные линии паровозика. У меня на красных палочках есть непрокрашенные места, и сейчас их заметно, поэтому поправляю краской недочеты. Я решила, что крышу тоже нужно выделить красным, чтобы уравновесить такой красно-белый контраст. Купила также деревянные заготовки в виде снежинок. Ссылка на них тоже будет в описании. Снежинки выбрала 2 размеров – 4,5 и 5 см. Окрашиваю их в белый цвет. Большие снежинки наклеиваю на большие колеса, а меньшего размера на колеса маленькие. В наборе были снежинки и вот такой формы. Одну из них я закрасила красным и наклеиваю ее на переднюю часть паровозика. Паровозик готов, и теперь буду делать вагончики. Четыре широкие палочки склеиваю между собой с помощью 2 коротких палочек. Наклеиваю сначала одну и выравниваю край. Длина заготовки будет 15 сантиметров. Вторую палочку наклеиваю так, чтобы в готовом виде она оказалась на расстоянии не меньше 1,5 сантиметров от края. Отмеряю 15 сантиметров и отрезаю, выравнивая край. Это будет дно коробки. Таким же способом делаю 2 боковины. И теперь соединяю между собой дно и боковины. Чтобы соединения стали надежными, приклеиваю внутрь узкие палочки. Так сделаю на всех соединениях коробки вагончика. Делаю длинную боковину, и способ тот же.
но размер вычисляю, подгоняя на месте соединения. Обязательно усиливаю все швы соединения приклеиванием тонких палочек. Точно так делаю и приклеиваю вторую длинную боковину. И окрашиваю готовую коробку в белый цвет. Делаю 2 одинаковые коробки. А приклеив колеса и декоративные элементы, получился вот такой вагончик. Чтобы соединять и затем при необходимости разъединять вагончики между собой, делаю следующие элементы. На концах широких палочек высверливаю небольшие отверстия. Палочки беру длиной примерно 5 сантиметров. Одна короче, но это потому, что на дне вагончика поперечные палочки я оставила снаружи. На самом деле не важно, в какую сторону вы развернете дно вагончика при склеивании. За край палочки выходят примерно на 2 сантиметра. Чтобы они не выделялись, также окрашиваю их в белый цвет. И теперь настало время заполнить вагончики украшениями. В первом будет небольшая композиция из искусственных веточек и деревянных фигурок. Использую 2 еловые ветки, ягодки из Fix Price и 3 маленьких веточки зелени. В том же Fix Price я покупала вот такие деревянные фигурки. 3 из них приклеиваю на длинные деревянные палочки. И вставляю в букет. Второй вагончик я наполню подарками. Для этого из пенополистирольной плиты нарезала кубики и параллелепипеды разного размера. Оборачиваю их декоративной бумагой и завязываю шпагатом, как настоящие подарки. Получились вот такие маленькие подарочки. На дно вагончика укладываю смятую бумагу и наверх раскладываю подарки. А чтобы они держались и не падали, приклеиваю их друг к другу. Один из подарков я вставляю в букет.
Вагончики между собой стыкую и соединяю вот такими штифтами. Снизу их можно подогнуть. Задекорировать свой поезд вы можете по своему вкусу. Использовать другую цветовую палитру или вообще оставить все в натуральном дереве и не окрашивать. Можно присыпать блестками, искусственным снегом, использовать любые другие украшения на ваше усмотрение. Главное, чтобы вам доставлял радость и сам процесс, и его итог. А счастливый человек обычно распространяет свое счастье и на других, живя в мире и согласии, чего и вам желаю. Буду рада вашим лайкам, если понравилось. Оставляйте комментарии и делитесь впечатлениями. Они очень помогают развиваться этому каналу. Всем спасибо за внимание и, как всегда, жду на своем канале.